Оппозиция намерена продолжать борьбу за введение моратория на повышение тарифов на услуги ЖКХ, подорожание газа и увеличение пенсионного возраста для украинцев. Об этом сегодня на пресс-конференции заявил народный депутат, представитель всеукраинского объединения «Батькивщина» Валерий В Прошлую неделю он провел в Киеве и участвовал в блокировании оппозиции трибуны Верховной Рады. О том, как стартовал политический сезон в украинском парламенте, сегодня Нардеп рассказал запорожским журналистам. Блокирование работы Верховной Рады – крайняя мера, на которую вынудили оппозицию последнее решение действующей власти. Говорит Валерий Краний, народный депутат, представитель ВО «Батькивщина». Это только начало негативных процессов, результаты которых на себе почувствует каждый украинец, уверен он. Так очередного повышения цены на газ для населения следует ждать уже в апреле 2011 года. Я так разумею, что это Квітні 2011 року планується ще одне підвищення газу на такому ж рівні на 50%. І таким чином буде виконано те надзвичайно важке рішення, яке приймає сьогодні уряд по відношенню до населення України. А вот уже в 2015 году пенсионный возраст для всех украинцев будет составлять 65 лет, говорит Валерий Краний. Сначала подымут планку для женщин до 60 лет, а затем обяжут всех работающих украинцев уходить на пенсию в 65. Остановить этот процесс уже сегодня – одно из главных требований оппозиции. Как же можно выходить на подвижение пенсионного века, если мы не сделали две надзвичайно важные вещи – Не зробили і поки що я не розумію, як ми будемо їх робити. Перше це реформа пенсійного забезпечення людей та прийнята норма, яка працює в світі, і друге рівень життя наших людей, і в тому числі охорона здоров'я. А рост тарифов на услуги ЖКХ, порушення цен на газ для населення і увілічені пенсійного возраста. Это главные пункты моратория, которые оппозиция пыталась принять в Верховной Раде на прошлой неделе. Набрать голоса в пользу моратория сразу не удалось. Однако останавливаться на этом мы не намерены, заявляет Валерий Крайний. Я думаю, что пришел тот -то, час, когда нужно побороться за людей. Ничего не варто в этой стране, если мы будем работать с людьми, то, что мы сегодня делаем. Но вот такие прямые, прямые в торгания в семью, в каждую родину, стосовно газового питания, коммунальных платежей, пенсионного вику Тут треба стоять до конца. Стоять до конца оппозиция намерена как в парламенте, так и за его стенами. Акция протеста, которая прошла в Киеве 7 сентября, первая, но не последняя, уверен Валерий Крайний.